Всем приветики! Я тут узнала новый лайфхак. Чтобы на окне не было разводов, нужно в воду добавить сок лимона и протереть желательно газетой. И тогда окно будет идеально чистое. Да, что говоря о чистоте, когда твое любимое кресло становится не только твоим, но и котам. Сейчас покажу. Вы только посмотрите, все кресло в шерсти. Все надо вычищать. Как мы будем с этим справляться? Шерсть просто повсюду. Но это не беда. Сейчас мы с этим справимся за считанные секунды.